будь-який настрій в роздягальні, тому що після того, як стало 2-1, була така паніка, після того, як стало 3-1, трошки стало легше, але все-таки 3-1 – це гірше, чем... ніж думали. Ну, звісно, 2-0 лучше. 3-1, ну, хорошо, що забили, сумели собраться швидко, тому що таку ігру віддавати, мені кажется... Э... Даже их футбольные боги не должны ее забирать. Почему? Потому что во втором тайме просто должны были забить еще пару мячей и из этого противостояния закончить. А сейчас будет продолжаться интрига, и мы помним прошлогодний матч с этой командой, игра на искусственном поле. Но забили третий мяч, преимущество есть, и надо грамотно сыграть и решать задачу выхода в следующий раунд. Группа атаки команды и ее реализация в первом тайме была прекрасна. В другом вы не знаю, переживали, накручивалась бы этот момент за моментом. Не реализовывалась. Ну мне что-то себя накручивать. Естественно, я хотел бы, чтобы команда забивала как можно больше, и появились в первом тайме играли. Может, более сконцентрированно, потому что свободных зон не было. И было все работали через индивидуальные качества. Групп, игроков группы атаки. Поэтому Ермоленко забил великолепно. Гармаш там поступил в борьбу. Бакани забил. А во втором тайме казалось бы, мячи были более, должны были залетать более простые. Почему? Потому что появилось то, что «Динамо Киев» сейчас пытается играть в такой футбол. Появилось больше открытых зон, быстрый переход от обороны к атаке. Мы видели эти переходы. Действительно, молниеносно и слева и справа, поэтому Ермоленко не реализовал, чтобы кадр попал в штангу. Поэтому Гонсалес должен был сам решать этот момент, который у него был. Ну, Цыганков прекрасно дал Ермоленко, но там мяч подскочил, я так понимаю. Поэтому было 3-4 момента, и мне казалось, казалось что вот-вот забьют, а сами пропустили. Но в футболе так бывает, потому что не забиваешь ты, забивают тебе. Это футбол, любой мяч, любой рикошет, и то есть, ну, этот мяч, может быть, делает нам дополнительную услугу в каком плане, что мы должны выйти сконцентрированы, собраны, ни в коем случае не думать, что мы решили задачу, а бороться с первой до последней минуты. И даже по себе я сужу, что матч шахтерами сегодня пришел, вот нету того адреналина, который бывает, когда ты приходишь. Очень тяжело восстанавливаться после таких игр. А ребята еще играли, летели с Карькова, жара такая, которая в Киеве сегодня стоит. Ну, молодцы, молодцы. Самое главное, я вижу изменения, я понимаю, во что хочет играть Хацкевич. И пока... Вот мне как президенту клуба, не знаю, нравится ли болельщикам, я надеюсь, тоже нравится. Но все равно в футболе единственный критерий это результат хорошо сыграли плохо сыграли результат на табло говорит о том что команда сильнее своего противника поэтому я считаю что надеюсь что мы находимся на правильном пути у нас предстоит тяжелейшие матчи сейчас с карпатами надо восстановиться потом поездка в швейцарию и даст бог если мы пройдем жеребевкой четвертый квалификационный раунд